девочка, милая, пригожая, на папу с мамой похожая. Все. Ну и шапочку. И с тех пор никто не называл девочку, как красная шапочка. Крупненькая Аня. Улыбнись. Ой, пардон, еще раз. Ну давай. Раз мама и говорит. Сходила бы ты, красная шапочка, отнесла бы бабушке. Да. И маслица. Наверное, она заболела. Нет, это не была отдельность. Не надо в кадр смотреть. Ой, милые мои! Нечего спать. Да. Дочка и пошла. И тут она тут дочки собирает, песенку напевает. А в лесу жил злой-призлой волк. Я самый страшный. Увидел он красную шапочку и притворился добренький. Я и буквально ходи. Здравствуй, стоп. Куда путь держишь? К бабушке идешь. И побежал другой дорогой к бабушке. Бросался волк бабушке! Помоги! И съел ее. А потом добрался в кровать и стал поджидать красную шапочку. Красная шапочка к бабушке. И скажи, что такое? Вот такое калитка открыта. Бабушки не видно. Пошла дальше. Лежит бедная старушка в кровати и стонет. Ой, заболела я. Ой, не могу, совсем заболела. Как дела? Какая-то... Чё, когда это уже? Бабушка. Ты не включила? Рекорд записан, давай говори. Бабушка. Ты какая-то на себя не похожа. Как у тебя дела? Что болит? Бабушка, почему у тебя такие большие уши? Чтобы хорошо слышать тебя, дитя мое. Бабушка, а почему у тебя такие большие глаза? Чтобы хорошо видеть тебя, бабушка, дитя мое. Бабушка, почему у тебя такие большие зубы? Да вообще! Всем стоять! Так, стоп! А ты тут не стоишь головой. Давай, я тебе сниму. Давай, не надо. Пожалуйста, я буду хороший. Идите, красные шапочки сюда, идите. Идите, шапочки. Ну ладно, пожалейте его. Ну ладно, мы тебя прощаем. Так и быть, все. Не плачь, серый волк, не плачь, мы тебя любим. И ты больше так не будешь делать. И волк исправился. И стал он хороший. Вот и сказки конец. А кто кушал, молодец.
Все, молодец!